Я мне точно не. Я пришла, что я как сын. Я такой,
а вторую тогда... Ну там просто на маршруті є Выбирали. Я каждый раз можно было.
Все. Знаете, как соединяю картинки. Нет, я точно этим буду пользоваться.
Машина пространная, типа. Прям отсюда смотри. Не понял. Думал, на метро поедем. Я говорю, ты же говоришь.
получалось так, что передала. Да, у меня просто еще рядом с домом практически, ну, недалеко то есть заправка. они- Її ось зараз пробивають. Своими всякими недостатками.
маршрут там был. Да. Ja, у меня кроме Юлента, да, да. И мне ее прям супер. Now, also you are